14 июля во Франции – национальный праздник. Le 14 juillet est la fête nationale en France. Это выходной день. C'est le jour férié. Везде видны трехцветные сине-бело-красные флаги. Partout, on voit des drapeaux tricolores. Bleu, blanc, rouge. 14 июля 1789 года считается днем конца абсолютной монархии и называется Днем Великой Французской революции. Le 14 juillet 1789 est considéré comme le jour de la fin de la monarchie absolue et est appelé le jour de la Grande Révolution française. Причины революции. Неэффективность режима Людовика XVI и финансовый кризис. Les causes de la révolution sont l'inefficacité du régime de Louis XVI et la crise financière, стремление появляющейся буржуазии к власти и влияние эпохи просвещения, ратующей за свободу. Les aspirations au pouvoir de la bourgeoisie naissante et l'influence des Lumières qui prônent la liberté. Народ хочет конца абсолютной монархии. Le peuple veut la fin de la monarchie absolue. Французы создают свою народную армию, национальную гвардию Франции. Les Français créent leur propre armée qu'ils appellent la garde nationale. 14 июля 1789 года народ пушечными ядрами разрушает крепость Бастилию. Le 14 juillet 1789, le peuple détruit la Bastille à coups de boulets de canon. В этой крепости король заточает кого хочет. Dans cette forteresse, le roi enferme qui il veut. В Бастилии находится всего 7 заключенных, а содержание сотни охранников обходится в кругленькую сумму, поэтому Людовик XVI и сам хотел снести ее. La Bastille compte 7 prisonniers et l'entretien d'une centaine de gardes coûte une fortune. C'est pourquoi Louis XVI souhaite lui-même la détruire. На самом деле цель штурма крепости – это захват хранившихся в ней запасов пороха, а заключенных вскоре вернули в тюрьму. En fait, le but de l'attaque de la forteresse est de s'emparer des stocks de poudre qu'elle renferme et les prisonniers sont remis en prison peu de temps après. Так эту победу народа, который показал свою силу, и празднуют 14 июля. Cette victoire du peuple qui a montré sa force est donc célébrée le 14 juillet. Виктор Гюго назвал это восстание пробуждением свободы. Victor Hugo a nommé cette insurrection l'éveil de la liberté. С самого утра французы празднуют. Dès le matin, les Français font la fête. На главном проспекте города Елисейских полях проходит военный парад. Sur la principale avenue de Paris, les Champs-Élysées, il y a un défilé militaire. Парад проходит от площади Звезды, сейчас площадь Шарля де Голля, до площади Согласия. Le défilé descend de la place de l'Étoile, la place Charles de Gaulle aujourd'hui, jusqu'à la place de la Concorde. Здесь парад проводится с 1980 года, а раньше постоянно менял место проведения. Le défilé a lieu ici depuis 1980. Auparavant, il changeait régulièrement de lieu. В этом году девиз парада «Наша крепость духа», «Наша сила духа». Cette année, le slogan du défilé est «Nos forces morales». Этот лозунг должен укрепить сплоченность армии и народа. Ce slogan doit renforcer la cohésion des armées et du peuple.
Парад начинается с прибытия президента республики. Le défilé commence par l'arrivée du président de la République. Начинается воздушная часть парада. Le défilé aérien débute. В небе над Парижем патруль де Франс формирует символический след сине-бело-красного дыма. Dans le ciel de Paris, on voit la patrouille de France qui forme son emblématique panache de fumée bleu, blanc, rouge. В этом году группа высшего пилотажа Франции празднует юбилей – 70 лет. La patrouille acrobatique de France célèbre son 70e anniversaire. В пролете также участвуют несколько иностранных истребителей, в том числе индийский Rafale, британский Typhoon и бельгийский F-16. Le défilé aérien inclut aussi plusieurs avions de chasse étrangers, comme un Rafale indien, un Typhoon britannique et un F-16 belge. Начинается парад войск. Le défilé des troupes commence. Помимо французских войск, в параде принимают участие представители еще около 15 стран. Outre les troupes françaises, près d'une quinzaine de pays sont représentés durant le défilé. Это означает стратегическую солидарность с союзниками Франции. C'est la solidarité stratégique avec les alliés de la France. Например, в этом году Индия – почетный гость в рамках празднования 25-летия партнерства с Францией. Par exemple, cette année, l'Inde est invitée d'honneur dans le cadre du 25e anniversaire de son partenariat avec la France. Солдаты парадным шагом проходят мимо президента республики. Les soldats défilent d'un pas cadencé devant le président de la République. Военно-воздушные силы начинают парад вертолетов. Les forces aériennes commencent le défilé des hélicoptères. За ними следуют мотострелковые войска. Puis les troupes motorisées défilent. И конные войска. Et des troupes montées. Вечером на Марсовом поле проходит парижский концерт по случаю национального праздника. Le soir, le Champ de Mars accueille le concert de Paris à l'occasion de la fête nationale. Это крупное музыкальное событие, проходящее у подножия Эйфелевой башни. C'est un grand événement musical qui se déroule au pied de la Tour Eiffel. Вход бесплатный и не требует бронирования. L'accès est libre et sans réservation. За концертом следует традиционный салют с Эйфелевой башни. Le concert est suivi du traditionnel feu d'artifice tiré depuis la Tour Eiffel. Гости смотрят на салют и выпивают шампанское, традиционный праздничный напиток. Les invités regardent le feu d'artifice et prennent un petit verre de champagne, qui est une boisson festive traditionnelle. А также исполняют национальный гимн Марсельезу. Et ils chantent aussi l'hymne national, la Marseillaise. Во многих городах Франции устраиваются народные гуляния. Beaucoup de villes en France organisent des bals populaires. Самые популярные – балы пожарных. Les plus populaires sont les bals des pompiers. Пожарные показывают различные виды деятельности в своих пожарных частях в течение дня. Les pompiers montrent les différentes activités dans leur caserne pendant la journée. Вечером они организуют концерт с музыкальным сопровождением. Le soir, ils organisent un concert avec de la musique. Теперь вы знаете, что это за праздник такой отмечает Франция 14 июля. До скорой встречи в новых видео. Салют!